Друзья, ну вот смотрите, закончили монтаж. Камин вот в таком интересном доме. Такой дымоход. Дымоход Теплов и Сухов. Качественный дымоход. Заходим, вот смотрите, верандочка. На веранде. Вот с веранды вот такие виды. В доме панорамное остекление. Такие 3 больших окна. И вон, видите, каминчик работает. Огонь горит. А дыма получается не видно. Это говорит о том, что происходит полное сгорание дров. Сейчас зайдем и посмотрим. Обгорает камин. Вот такая красота здесь. Опа!